Тишина между строк. Они встретились случайно, в библиотеке на тихой улице, где пахло старыми книгами, кофе и дождем. Алексей пришел туда, чтобы спрятаться от навязчивого шума большого города. Он не был разговорчивым человеком, и людей старался избегать. Ему нравились книги, они не задавали лишних вопросов, не требовали улыбок. Он просто читал, погружался в миры, где все было понятно. Лена пришла в библиотеку в поисках книги по архитектуре. Она была совсем не из робких, ее голос легко перекрывал тишину, а смех звучал звонко и искренне. Но в тот день ей хотелось молчать. Просто быть, без объяснений. Их взгляды встретились у полки с художественной литературой. Оба потянулись к одной и той же книге «Мастер и Маргарита». Их пальцы коснулись друг друга, и Лена первая засмеялась. «Похоже, у нас одинаковый вкус», — сказала она. Алексей слегка улыбнулся. Он хотел что-то сказать, но язык словно запутался в мыслях. «Берите», — тихо произнес он, уступая книгу. «Нет-нет, я просто рассматривала». «Берите вы», — ответила она, хотя тоже очень хотела перечитать роман. Так и стояли молча, немного растерянные. Обычно такие встречи заканчиваются банальным «до свидания». Но что-то в этой неловкой тишине между ними было особенным. Как будто они оба слышали не слова, а чувства. В тот день они не обменялись номерами, не спросили даже имен, но на следующий день встретились снова, случайно или нет, никто из них так и не признался. Так начались их немые встречи. Они садились за соседние столы в читальном зале, читали свои книги, иногда украдкой переглядываясь. Иногда пили кофе на лавке перед библиотекой, молча глядя, как капли дождя стекают по стеклу. Иногда она рисовала в блокноте, а он пытался угадать, что именно. Иногда он писал заметки на полях книг, зная, что она их потом прочтет. Слова были лишними, они говорили глазами, жестами, паузами. Они понимали друг друга без фраз, как будто их души когда-то уже встречались. «Почему ты молчишь?» – однажды спросила Лена, спустя 3 недели после первой встречи. Это был их первый настоящий разговор. Алексей посмотрел на нее и улыбнулся. «Потому что боюсь сказать что-то не то. А с тобой тишина, как музыка». Она улыбнулась в ответ. Не было нужды объяснять больше. Время шло. Им не нужно было много, чтобы быть счастливыми. Чай в термосе, скамейка у фонтана, книга на двоих. В их мире не было громких признаний, но каждое прикосновение говорило громче словаря. И все же, однажды Лена не пришла. Ни на следующий день, ни через неделю. Алексей ждал. Он сидел в библиотеке, перебирая страницы без смысла. Сердце болело от тишины, которая стала вдруг чужой. Через месяц он нашел в книге, которую они когда-то читали вместе, открытку. Ее почерк. Всего одно предложение. «Если найдешь, знай, я искала тебя тоже». Он закрыл глаза и улыбнулся. Они не знали, что сказать, но нашли друг друга.